Вообще все хотела записать пару слов о итогах, так сказать, как это называется, года, не года ли, да? Ну, в общем, сегодня уже чуть больше, чем год моему YouTube-каналу. Я так рада, конечно, безумно тому, что у меня есть какие-то подписчики, при том, что большинство из них я даже не знаю вообще, вот. Потому что о существовании своего канала я говорила реально единичным друзьям и знакомым. Вот. Абсолютно единичным, но людям, которым я э, могу доверять. Вот. Такое сакральное, как показывать всю почти свою жизнь. Вот. Ну, просто знакомым там или даже каким-то там родственникам. Вот. Далеко не всем я показывала и сообщала о том, что у меня есть YouTube-канал. Опять же, чтобы не ограничивать себя, потому что очень много есть людей, которые считают, что ты должен фильтровать свой язык, фильтровать всю свою жизнь через их призму. И когда таких людей становится много, а их много в моей жизни, вот, то получается так, что одному человеку ты покажешь видео, он скажет, ну вот это бы я убрал, ну вот это вот ты слишком. Вот, ты это убираешь, вырезаешь, там, допустим, из 15 3 минуты, вот, которые ему не понравились. Потом там еще одному человеку говоришь, вот, он там тоже такой, ну вот знаешь, вот здесь мне не очень нравится, как у тебя волосы лежат, вот. И вообще вот без макияжа я бы лучше тебе не показывался, конечно. Ты такой, ну ладно, окей, вырезаем еще 5 минут. Потом еще один человек тебе говорит там то-то, то-то, да, там, что не стоит на такие личные, получается, аспекты своей жизни переходить в блоги, вот, или еще какие-нибудь. Ну, в общем, тысячи вот таких вот, может быть, как это назвать, молекул, вот, видео, молекул, на которые разберут твое видео, и от видео останется сухой остаток, такой жмых, вот, который ты выложишь, и это будет супер пресная, постная фигня, которая будет неинтересна даже мне самой, вот. И опять же за этим всем потеряюсь я сама, вот, и от меня, в принципе, ничего и не останется. И если так я буду пропускать каждое свое видео, чтобы угодить всем своим родственникам, друзьям, знакомым и так далее, не будет канала, просто его не будет. Собственно, с этой мыслью, что я не буду подстраиваться под своих друзей, знакомых и так далее, и, в принципе, под людей, и создавался мой канал. Вот. И первое его видео, если отмотать, там как раз-таки об этом более-менее подробно рассказывается. Вот. Потому что начать вести канал влоговый я хотела очень давно, но, блин, рука устала держать. Хотела начать вести очень давно, но все время то это не так, то не то. И ты все время думаешь, ой, ну сейчас уже там потемнело, лучше снимать при дневном свете. Ой, а вот сейчас у меня там, я не знаю, голова не помыта, мне надо бы вначале сходить в душ, потом уложить волосы, и потом вот только вот сесть, когда я все уже забуду, что хотела сказать, сесть, снимать видео. Вот. Или еще что угодно, в общем, 100-500 таких факторов. И если под них под все подстраиваться, то можно и не начинать. Вот. Ну, в моем случае. У кого-то может иначе, но у меня вот как-то вот так. И сейчас, конечно, когда у меня набралось вот столечко подписчиков, и каждому подписчику я безумно радуюсь. Вот.
потому что я даже не знаю, как описать эти эмоции, но когда ты там выкладываешь новое видео, и там на следующий день открываешь страницу, и у тебя плюс 2-3 подписчика, ты такой, вау, как это круто. Закон маленьких чисел — это когда вот когда у тебя числа маленькие, еще ты радуешься буквально каждому маленькому числу. А когда у тебя уже большие числа, такой, ну, большой канал, то уже все сводится к тому, что ты такой, блин, всего лишь 1000 подписчиков с одного видео, какая-то хрень. Что-то какое-то хреновое видео получилось. Потому что обычно 2000, да, там, или еще что-то. Вот. И сейчас действительно не зря говорят, что начало, оно самое такое интересное и самое, как это назвать, более эмоциональное и сочное. И это действительно так, потому что вот сейчас, пока начало, я, в принципе, реально просто обновляю страницу, плюс 1 подписчик, и такая, ха-ха, какое счастье! Меня кто-то смотрит. Кому-то, кроме меня, интересно, что я говорю, и, в принципе, моя жизнь. Вот. Потому что, в принципе, когда я начинала вести канал, я четко понимала тот факт, что я вот вообще не буду зацикливаться на подписчиках, на том, что мне там будут писать люди, ну, если вдруг что-то будут писать плохое и так далее. Потому что приятно это, оно, понятное дело, приятно, и как бы ничего, кроме приятного, оно принести не может. А вот с негативом, конечно, все гораздо сложнее. Но у меня его и нет. Было бы удивительно, если бы у меня среди такого количества было бы что-то негативное. Вообще не помню. Вроде ничего и не было. Вот такие дела. И то есть как раз-таки, опять же, на момент записи этого видео, да, вот прошел год, ну чуть больше года, и мое количество подписчиков увеличилось если вот так вот в разы, да, говорить, то это оно увеличилось в 11 раз. Это же, ну, восхитительно просто. У меня было пару дней, когда, пару месяцев, когда я не выпускала видео. Вот. Мне было сложно их монтировать, что-то было вообще не до этого, была очень занята. И ничего, в общем, не выкладывала. И у меня в какой-то момент начало показывать, что за последние 28 дней там вот начало показывать, что вначале там что-то на вас подписался 1 человек, потом вообще начало показывать, что за последние 28 дней на вас никто не подписался. И вот на вас никто не подписался за последние 28 дней. Было 2 дня. Я в эти 2 дня так грустила. Вот, а потом поняла, что надо же вернуться к тому, чтобы выкладывать ролики. Оно же само-то как бы из ничего и не появится. Вот. Ну изначально вот я понимала, что я не буду на этом зацикливаться и как бы буду вести чисто для себя, потому что на начальном этапе мотивировать себя только подписками и лайками там и так далее практически нереально, потому что их на начальном этапе очень-очень мало, а иногда и вообще нет. Вот. И если отталкиваться от этого, то и не будет ничего. Но когда они начинают появляться, ты просто светишься от счастья и радуешься каждому комментарию, каждому подписчику, каждому просмотру и, естественно, лайку. Вот. А если это комментарий какой-то большой и добрый такой, прям всю доброту и теплоту тебе люди передают, ты просто такой сидишь в шоке от того, что офигеть. Оказывается, меня
ценят, любят и очень радуются моим видео. Что не только я этому радуюсь и так далее. Вот. Поэтому вам спасибо большое за все ваши активные действия, вот, за все ваши лайки, комменты, подписки, просмотры. Это действительно очень радует меня, очень вдохновляет и действительно делает мою жизнь счастливее, радостнее, веселее и класснее. В общем, любое добро, оно порождает еще большее добро и множит. Всех люблю. Спасибо. И этого видео вообще бы сейчас не было. Вот. С первыми вот этими эмоциями, потому что сейчас, опять же, я его начала записывать на эмоциях, когда я просто выложила видео опять, и у меня с каждым обновлением экрана +1 подписчик. Ну вот. Просто обновляешь себе +1, +1, и такой, как? Вот. Потому что если бы я записывала в том стандарте, в котором обычно записывают люди, да, то и это бы и получилось бы уже такое сухое видео, потому что оно бы было, где я бы уже сидела такая накрашенная, уже остывшая, вот, от этих эмоций, но зато с уложенными волосами, накрашенная, не в дурацкой какой-то футболке, которую я ношу только потому что я ее когда-то купила, она у меня висит, вот, и я не могу смириться с этими узорами, но она абсолютно новая, и я такая, ну, может, хотя бы дома ее носить, но даже дома я не хочу ее носить, не хотела, вот. Сейчас в последнее время такая, надо поносить, хоть немного, вот, тем более она белая, думаю, убьется дома быстро. Ну, кстати, ее единственный плюс, она приятная к телу. Вот. И то есть я бы должна была переодеться, накраситься, одеть линзы, уложиться, ну или хотя бы там хоть как-то немного уложить волосы, в общем. Привести себя в порядок, привести в порядок мысли, сосредоточить их, упорядочить, возможно, еще, да, в текст какой-то, хотя бы тезисно, и только тогда записывать это видео. И чтобы это было бы, ну, это было бы уже далеко не это видео. Вот. И если выбирать форматы таких видео или таких видео, то я выбираю такой формат. Потому что мне он больше откликается, и понимаю, что вот это видео через несколько лет я буду пересматривать и чувствовать все вот эти эмоции, которые я сейчас испытываю. Вот. Они передадутся мне. И если я его буду записывать в том формате, в котором я уже остыла, так сказать, да, не первые свои чувства и эмоции, вот, то и передастся мне не первые эмоции, а передадутся вот эти сухой остаток от эмоций. Вот. При том, что сухой остаток от эмоций — это уже далеко не эмоции, не выжимка эмоций, да, а жмых. Вот. И что еще хотела сказать? То, что как бы я за то, чтобы записывать все в моменте эмоций, которые у тебя происходят. При том, что записывать не так, что ты смотришь в экран телефона, да, ну, то есть, допустим, ты снимаешь лошадку, да, и смотреть не на лошадку, а смотреть в экран телефона, на лошадку через экран телефона. Нет, я за то, чтобы смотреть на лошадку своими глазами и телефоном ее еще снимать. И если там где-то покосилась камера, выпала лошадка, стала не по центру этого
не по центру пейзажа, да, или там она вообще выпала наполовину из экрана. Да и пусть. Главное, что в моменте я увидела и сама эту лошадку, и записала то, что смогла, и пронесла это для себя через вечность. Вот. Вот. И опять же, если я уже была накрашена, если я уже была одета и так далее, и у меня случилось какое-то событие, то окей, записываем накрашенными, одетыми, классно. Но если что-то случилось в моменте, когда я не накрашена, сижу в очках там и так далее, то тоже записывать то, как оно есть, вот, в моменте жизни, а не то, как не знаю что. Вот, то, как я себе представляла когда-то, что вот так вот надо делать, чтобы все было идеально, потому что перфекционизм в моей жизни зашкаливал. Вот, и я с ним уже очень долго борюсь и очень долго привожу его в нормальное состояние, вот, потому что тот уровень перфекционизма, который у меня был, это не есть норма, жить так сложновато, вот, это нездоровый перфекционизм, и я его привожу в норму, и часто, чтобы привести его в норму, нужно сделать перегиб в другую сторону, вот, чтобы уравновесить, вот, такие дела. Чем я, в принципе, активно и занимаюсь. В общем, я хочу жить так, как я хочу жить. И записывать свою жизнь так, как я хочу. Вот. И буду так делать. Не подстраиваясь ни в какие рамки, ни в какие там условия. Вот. Когда говорят, что вот это вот тебе принесет больше просмотров, вот если ты вот так вот будешь делать, то у тебя будет больше подписчиков. И вообще надо определиться с тем, что ты затрагиваешь на своей странице, а что не затрагиваешь, и так далее, и тому подобное. И вот это все, да, вполне возможно, что принесет больше подписчиков, больше просмотров там, и так далее. Но в этом всем очень легко потерять себя. А самое, что я не хочу, это потерять себя в этом всем. Просто я могу затеряться в этом всем. И так происходит с тысячами людьми, которые начинали для себя, которые начинали вести блог о себе, и потом блог превращался во что-то, где они терялись, уходили на задний план. Потому что люди от них ждали другого, люди от них требовали другого. И сейчас каждый раз, когда я вижу какой-нибудь комментарий о том, что, допустим, все классно, какие вы там позитивные, добрые, крутые там и так далее, вот. Ну вот зачем вы там ругнулись матом? Я прекрасно понимаю, что этот блог не сможет вечно оставаться таким, что его не увидят мои знакомые, родственники и так далее, которые очень на меня обидятся, когда узнают, что у меня был блог вот уже долгое время, а я им не показала его. Вот. Но если я это сделала, значит, вы такой человек, который имел на меня какое-то давление. Вот. И я понимала, что мой блог приведет к конфликтам на какой-либо почве.
Вот. Естественно, не все видео могут вызвать у моих знакомых и родственников какое-то негативное восприятие, вот, но много позиций, с которыми они не согласны, и, как следствие, они мне будут говорить удалить тот или иной фрагмент, то или иное видео, а я этого делать не хочу, потому что только из общей картины всех видео вот, можно понять, кто я и что несет мой канал, а не из одного какого-то видео или фрагмента видео. Я надеюсь, вообще хоть что-то понятно из того, что я сейчас пытаюсь донести. Я надеюсь, что при склейке этого видео получится что-то более-менее понятное. Мой общий посыл, что я хотела сказать, что я хотела донести. Но если уж говорить обо мне, какой я человек, да, и как бы можно заметить по моим видео, что на одном видео я такая, на другом видео я уже вот такая, что здесь более, как это назвать, добрые высказывания, здесь не очень добрые высказывания и так далее. Но это все лишь говорит о том, что мое состояние, мое видение очень зависит от настроения и от того, ну, от общего фона того, что происходит. Вот. И если я в каком-то видео не очень веселая, не очень жизнерадостная и так далее, то это лишь говорит о том, что сейчас, в данный период времени, я не очень веселая и не очень радостная. Вот. А если где-то мое добро зашкаливает и мое веселье, то это лишь говорит о том, что вот в тот период времени я была очень счастлива и очень рада. Вот. И делать выводы из одного видео как-то очень странно. Вот. Кстати. Раз уж она попала в кадр, знакомьтесь. Это грузинский художник Турманишвили. В общем, это подарок на 14 февраля нам с Сашей. От Саши. Вот. История этих картин начинается с того, что мы ездили на новогодние каникулы с Сашей в Тбилиси. Там мы увидели картины этого художника. Очень много картин, и очень все они классные, узнаваемые. И вот ты прям смотришь на лавке очень много картин, и ты уже прям сразу видишь, где его картины, где не его картины. И очень узнаваемые. Очень много классных картин. Хотелось купить очень много картин, но мы в тот момент такие, это сгоряча, вот куда нам сейчас картины. Вот. И опять же из Тбилиси везти их в Батуми и так далее и тому подобное. В общем, на тот момент ну, мы вообще не любим делать что-то необдуманное, спонтанное и так далее, ну, в плане покупок. Поэтому мы решили, что успеем. Если, как говорится, запало в душу, то ты вернешься и купишь. И вот когда Саша поехал по делам в Тбилиси, снова проходил мимо и уже понял, что не может жить без этого, что она нам очень нужна. И теперь она будет жить с нами. Вот. Это первое произведение искусства. Вроде да. Вроде первое произведение искусства в нашем доме. Знакомьтесь.
Красота во всей красе. Она нам безумно еще подходит ко всему этому нашему интерьеру. Просто класс. И также мы еще поняли, что как бы проблем с перевозом тоже не будет. То есть это масло на холсте, и его, ну так как эта картина достаточно свежая, да, достаточно свежая, 23-й год вообще, то есть ее спокойно можно при переезде снять с подрамника, скрутить в жгут и положить в чемодан. Ну, либо не в жгут, а так натянуть внутри чемодана, положить. Кстати, если кто-то перевозил картины, тоже можете написать, как лучше их перевозить. Вот. Компактнее. Вот. Потому что я вообще не знаю, как перевозить картины. Ну вот нам такая идея пришла в голову, что можно снять с подрамника и потом по месту прибытия уже просто снять по месту прибытия просто купить по размеру опять подрамник и натянуть. Вот. И все. Кстати, мой райский уголок сейчас покажу. В интерьере оно вот как-то вот так. Мои сухие цветы, сухоцвет. При том, что изначально это были рыжие с желтым цветы, а сейчас они розовые с желтым. Вот. И свечи, и золотой поднос, если можно это назвать подносом. На самом деле это подставка под торт. Но так как я не люблю покупать много вещей, вот, она очень классно сюда вписалась. И еще вечером, когда получается, включаешь верхний свет, свет отражается от этого подноса, и золотой свет вот так отражается и падает еще золото, добавляется на картину. О, вот так свет. Во. Ну какова красота, какова красота. Апельсин на ветке. Что может быть чудеснее? Интересно, эти апельсиновые листья, может, можно тоже как смородные листья заваривать, там все дела. Огромные. Кстати, такие сочные апельсины я вообще уже вечность не ела. Они настолько сочные, вот как мандарины сочные бывают. Такие же сочные апельсины. Вообще шикарные. Офигенные. Личный кабинет. Кстати, YouTube меня поздравил с опозданием. Ну или я увидела с опозданием эту страничку. 58 подписчиков. Угу. 3 из них за сегодня. И реально, ну то есть люди, которым я давала свой YouTube, это 5-6 человек. Вот. Это те люди, которые как бы, я понимаю, что они меня воспринимают такой, какая я есть. И как бы, ну, они не будут меня тыкать за какие-то не такие слова или за какие-то не такие действия. Вот. Они просто воспринимают меня такой, какая я есть. Спасибо вам всем за то, что воспринимаете меня такой, какая я есть. Ну и Сашу, соответственно, конечно, тоже. Это самое дорогое и бесценное вообще, что может быть, когда тебя люди воспринимают таким, какой ты есть. Вот. И с тобой, зная тебя таким, какой ты есть. Со всеми твоими плюсами, минусами и так далее и тому подобное.
И то есть остальные 50 людей, которые тоже, получается, подписались на меня, просто зная такой меня, какая я есть, вот, и продолжают меня смотреть. Я тоже вам безумно благодарна. Вот. Если у вас есть желание поделиться со мной тем, кто вы, я тоже буду очень рада познакомиться, поэтому пишите в комментариях, кто вы, что вы, почему вы на меня подписались, вот. И как так получилось, что как вы нашли мои видео и почему вы на меня подписались. Мне очень будет приятно посмотреть и почитать, как так получилось. Потому что? Потому что это, по-моему, безумно интересно. Мне очень интересно, кто эти еще 50 человек. Потому что я понятия не имею, кто вы. Но если вы хотите, конечно, оставаться анонимными, пожалуйста. Также вы мне, кстати, можете писать в Инстаграм, если не хотите писать под видео. Можете писать лично, если не хотите публично. Вот.